Ірина Мануйлова на зв'язку з нами скайпом ми говоримо ми про a woman club, про скажімо так, фестивальний рух, який спрямований на те, щоб зробити жінку нарешті жіночне, щоб вона перестала бути ото Конячкою, щоб згадала про те, що таке краса, жіночність, м'якість, лагідність і таке інше. Для того щоб це зробити, існує власне Вумен Клаб і Ірина Мануйлова. Доброго ранку, Іром. Добро утра! Ви бачите, да від слышать. Ір, ну давай одразу про події, про ті новини, які зараз має uh, Вумен Club. Uh, є кілька фестивалів, якими ви опікуєтеся. Можливо, є ще щось, про що ми не знаємо, але ви над цим вже працюєте. Да, работаем. На самом деле мы не стоим на месте, мы развиваемся. У нас очень много новостей. И буквально сегодня если делать думала, как же э, э, рассказать о тех событиях, которые у нас проходят в, после фестиваля, да. И вот сегодня такое прекрасная <laughs> мне возможность, прекрасная возможность пришла рассказать об этих новостях. И вот и от, основные новости это создание IM Woman Club, э, встречи после фестиваля, да. То есть мы собираемся, мы даем практику мы как бы проживаем эти практики, мы проживаем одну практику, мы смотрим, как она работает, как э, э, девчонки отзываются, и на самом деле очень много положительных отзывов э, после этих встреч, очень много, э, знаете, проработанного и хорошо, э, скажем, отражается на жизни э, наших участниц, вот, и это очень вдохновляет двигаться дальше, и поэтому мы 7 мая стартуем, у нас будет марафон онлайн, ага. мы теперь приглашаем женщин всей Украины, Европы, Америки, только где есть друзья, подружки, скажем так, и мы присоединяемся к этому марафону, это будет всеобщая молитва, любовь к себе называется, поэтому очень здорово. От що ми сьогодні пригласили студію. Я рада поділитися такими новостями. Еречка, а от є ж дійсно така, ну скажімо так, практика вірніше, така одне можливо навіть дещо негативне явище, коли на фестивалі дають дуже багато практик, дуже багато інформації, дуже багато mm. всього насиченого, а потім відчувається якесь таке провалля. Бо на фестивалі ніби все було зрозуміло, а потім mm. самостійно ну чогось не вистачає. Щось виявилося не зовсім зрозумілим. І отакі от зустрічі потрібні для про проработкувания да, да вот, вот эти встречи которые час полтора длятся то есть больше мы не берем по времени да вот они помогают понять и принять себя они помогают дальше идти дальше развиваться дальше открывать мир. потому что на самом деле фестиваль это для того чтобы понять какое направление выбрать угу. фестиваль не для того чтобы вот раз и вырасти да это то чтобы понять вот какое сейчас направление есть и какое я могу его вот сейчас и здесь применить в своей жизни. Вот. И уже исходя из этого, мы как бы в группе да, общаемся, и мы продолжаем общение после фестиваля, мы даем другие практики, например, в том же направлении, там, я не знаю, тайм-менеджмент, я не знаю, ну, что-то там по личному развитию, да. И вот на эти темы мы уже более глубже общаемся. Да. Вот. И тогда уже идет очень хорошая проработка Проживання, я это вот назва проживання, де, это самое главное, То не дріб житті і прожити. То це вот класно. Посмотрите, Фесту... робити фестиваль. Потрібен для того, аби зацікавити і под... подібні подальші зустрічі в а, I'm Woman Club для того, аби закріпити, скажімо, так, зацікавленість, щоб зрозуміти дійсно я куди рухатися і як рухатися. Вот не всегда, не всегда, потому что спикеров очень много, не со всеми спикерами мы потом встречаемся. Суть фестиваля – дать понимание, какие направления вообще есть. И на самом деле участница, она может выбирать любое направление уже независимо от нас. Она может вообще не участвовать в «I'm Women Club». «I'm Woman's Club» создался по запросу. Вот честно, мы специально его не создавали. То есть девочки нам писали, давайте встречаться. Ну, давайте встречаться. Но мы же не можем просто посидеть, понимаете? традиция проживать и давать именно практику. Поэтому мы выбрали такое направление, чтобы не просто сидеть, пить чай и говорить о чем-либо, а именно давать вот, сокровенная самое самые такие важные практики, которые будут инструментом для того, чтобы улучшать свою жизнь. Семейную, да, там многие-многие аспекты там. Бизнес-зустречи, да, знаешь, такие? Так, і бізнесу, ще по материнству, по питанню, а, потом, як просто хороше, і мати хороше настроєння. Ну, в общем, очень много много. Як часто зустрічі I'm Women Club відбуваються? Чи знову ж таки за запитом написали дівчата, вирішили, є розклад, є розклад. Раз на тиждень, да? У нас ми зустрічаємося один раз в 2 тижні, тобто дві зустрічі в місяць. Вот. І от буде найближча зустріч це 7 мая. субботу, в 12 часов, вот, место отеля Хортица, как-то мы там, скажем, прижились, место... да, мы там прижились, да, нам это место очень понравилось, оно спокойное, и поэтому как-то, честно, мы видим, что очень хорошее идет взаимодействие, поэтому мы там встречаемся, общаемся, встречи бесплатные, Mm -hmm. То есть можно приходить спокойно посидеть в нашей вот, как бы, такой, дружеской атмосфере, получить какие-то знания, перенять опыт и вот даже можно своим поделиться. Вот, пожалуйста, можно приходить, делиться своим опытом, своими даже наработками, это даже очень приветствуется, когда есть чем делиться. Що стосується вот. якоїсь реєстрації, потрібно організаторів попередити, що я прийду, чи можна повз проходити, зрозуміти, що це АМВД? Так, дуже просто. Так, дуже просто. Ми в цьому плані дуже не зморачуємося. Все по серці. Тобто, якщо серце підказує, то треба присоединятися, то здорово. Звісно, добре, коли дівчинки скажуть, да, я буду, то ми прийдемо. Насправді, якщо такого не було ніколи, що ми прийшли, нікого немає, ну, якщо вдруг нікого не буде, то ми, як би, знайдемо чим себе зайняти. У организаторов всегда ну, много дел. Добре, 7 травня так. це ця субота в 12-й годині. Так. Готель Хортиця це найближча зустріч, А вже потім так. будемо рухатися або кожен в своєму напрямку, або всі так. разом вперед. Усього найкращого Ірині Манулові Бажаємо, прощаємося за браком часу і глядачам. Ще хочемо порадити, подивитися рубрику «Корисні поради про зачіски. Це наступний сюжет, який продовжить ранковий ефір.